Батюшки день рождения. Сегодня мы приехали. Там, где у нас костер. А костер вот. Володя тут руководит. Особо не помнишь. Еда вся постная, хотя день молочный. В больнице, когда я лежал, а там приходит проверить. Актриса приходила, актриса, потом Надя Дмуха, это, да, вот. Это Смоковский болот. Павла низ. Они уже нафотографировали. Молочком, приготовься. Да, у вас почти нет нигде. Я сразу туда, да? Прячется. Все. Семьдесят 6 лет батюшке уже. Хороший ответ, запомни. Ну, Оля, собирай свои. Скажи ей, чтобы собрать свои. Собирайте свои кусочки, которые принесли, обратно. Картошки дай каждому. А кому тут давать? А только батюшке, да Ирине, больше никому. А остальные из нашего гнезда. Ирина, насыпь себе в мешок. Только у одной птицы так расширяется.
машину хочет подпустить. Березки. Никого не боится вообще, бесстрашный. Я думаю, я увидел его, думаю, надо кому-нибудь подарить. Специально взял. Удачно. Ну, еще там такое показываешь. Это который львов не боится, похоже. Я не знаю, что это такое. Была вот. Я попыталась, но мне сразу сердце нашел. такое. А хлеб там это чей? Где это машина? А, ну, машина, да. На огурцы надо собрать. Вот как красиво. Волнуется ветер сегодня сильный. Ладно, как бы пустить. Все. Сейчас помолимся. А? Из-за стола помолимся. За стола помолимся. Благодарим за Христе Бога. Яко насытил еси на земных своих благ, и лиши нас и небесного Твоего Царства. Спасибо, дая. Нам и спаси. Спаси Христос. Спаси Христос. Так, ну пойдемте, сейчас Игнатий расскажет, как я родился.